Очень много неверующих людей, очень много людей, которые не могут найти себя, не могут найти сквозь себя Бога. Научиться молчанию, мало говорить, молчание, чтобы это состояние души, это не без слов, но состояние души, чтобы найти себя прежде всего и отсекать телефонов, компьютеров. Это развлекает, это как осьминог. Мы все время вне себя. Отпустить эти любопытство, все, что так привлекает нас, отпустить, чтобы войти внутрь себя. Это прежде первый шаг.